Всем привет! Пересматривая канал Макса Синчила, решил посетить вот это место, замок Храповицкого. Он находится от Москвы примерно в 250 километрах. При встрече, когда Макс приезжал сюда, в Москву, я сказал ему, что обязательно туда съезжу. Привет, господа. Расскажите, как вам зовут? Меня Гоша. Гоша и Иван. В общем, мы когда въехали в этот населенный пункт, ребята сидели на остановке и вот пожелали показать нам вот это место и как пройти по замку. Потому что там все закрыто, перекрыто и непонятно как. А ребята все-таки местные, они знают владельцев. Ну что, поехали?
Государственный Владимиро-Суздальский музей-заповедник. Находится в Муромцево. В прошлый раз, когда Макс сюда приезжал, он вот эти строения не показывал. Видимо, они были заколочены. И делался, видимо, какой-то ремонт. Да, Храповицкий строил его когда-то. И вот до теперешних времен он дожил вот в таком состоянии. Впечатляет, конечно. Но это вот хоздвор. Там конюшни были. Музей, конечно, не работает. Но хотя бы так снять, посмотреть. Максу как-то я сказал, что сюда приеду. Вот приехал. Так что, Макс, если смотришь мои видео, я здесь тоже был. Как и обещал. А вот и сам храм. Вот его я как раз у Макса на видео и видел. Музей временно закрыт. В целях предупреждения распространения коронавирусной инфекции. Жаль, конечно, а так хотелось бы историю послушать. Насколько я знаю, этот Храповицкий был лесной барыга, лесом занимался. И построил здесь такой замок. Но как бы про него самого не особо интересно. Интересно вот эта архитектура, кто ее делал. Строение, конечно, грандиозное. Да, жаль, туда попасть нельзя. Ну а что, был у него прихват. Тырил он государственный лес. Вот с этой стороны вид вообще шикарный. Конечно, да, все разрушено, капец. Такую архитектуру, конечно, хотелось бы сберечь. Сколько сюда денег-то вложено. Большой замок. Здесь какое-то строение тоже было. Но это, я так понял, вот к пруду спуск. Туда проехала машина, я сейчас думаю, тоже на мотоцикле туда проеду. Ну вот, это, собственно, сам парк. Все засрано. Что тут было? Как тут было? Два пруда. Вот один пруд весь зацвел уже. Начало июня месяца.
Вот этот основной, видимо, пруд. Тоже кое-какие строения здесь остались. Красиво, но запущено. Жалко. То, что смогли, то сохранили, видимо. Такая фигура из дерева. Сколько ей лет? Ну вот я приехал. Пробег на сегодня составил 500 километров. Бензина потратил где-то примерно 11 литров. Все нормально, поездка отличная.